И всем привет, ребята, это будет туториал на вот такой скин мисс. Сейчас я сделаю базу и вернусь. Начинаем, заходим, давайте начнем с одежды, заходим в одежду, пишите здесь. И берем, вот такой вот. Вот возьмем вот такой вот, допустим. Заходим вот сюда и пишем здесь вот это. Берем вот такой вот. Вот это вот. Заходим сюда и пишем здесь. Коричнево-глазый олень. Цвет В2. Берем вот эту. Заводим сюда и пишем здесь pick ears. Ой, извините, пожалуйста, за посторонние звуки. Берем вот такие вот ушки. Вот, я знаю, то, что они пропадут. Заходим опять вот сюда. Ой, вот сюда. Ё-моё. Заходим вот сюда и... Вот, заходим вот сюда и пишем здесь. Вот. Я, похоже, их пролистала. Вот, да, я их пролистала. Заходим сюда и листаем. Тут ресницы будут. Но она не грузится. Ё-моё, уберись. Я надеюсь, я сейчас не пролистаю их. Вот берем вот такие. Берем вот такие вот ресницы и листаем. Где-то тут должны быть звездочки. Так. Так, вот где они? Я их не... еще их долго листать? Надеюсь, я их не пролистаю. Так, что-то их не вижу здесь.
Что-то я их тут не вижу как-то. Вот. Берем вот такой снег. И... Блин, я не могу их найти сейчас, ребят. Я их найду и вернусь. Вот, мне нужно их найти. Вот, ребят, я их нашла, я их просто пролистала. А тут я просто уже заранее взяла вот эту вот штучку. Ну, ее вот тут можно найти. Вот она. И вот сюда тоже заходим и пишем здесь. Ну и вот наш тусовочек законченный. И всем пока-пока.